Ребята, мы выдвинулись на в обратный путь. Да, подождите. У нас здесь надвигается сильный дождь. Нам еще 7 километров до машины идти. Вчера здесь 3 часа хлестало просто. И повсюду сейчас ручьи. Где это вам показать? Никто не за нами. Вместо того, чтобы идти, сейчас покажу Лекса. Он там плещется в каждом ручейке. Потому что 3 часа просто был проливной дождь. И снежники, которые на горах, они начинают стекать. Лексюша, конечно, очень хорошо плескаться. Вон, в каждой этой плещемся. Лексюнь, если нас сейчас застанет дождь, ты и так весь вычучкаешься. Конечно, очень хорошо идти по ручьёчкам. Маме только не очень хорошо по сырым камням идти за тобой. Пошли давай. Папа сейчас догонит, да. Очень весело, да? Все, пошли. Вот как ребенок, ей-богу. Знаете, мы в детстве радовались ручейкам. Так вот он так же. О, ручеечек. И в каждый ручеечек нужно замочить лапку. Пошли, зайчик. Ручеечек вниз бежит, да. А тут еще, скажи, птички чирикают. Водичка бежит, да. Каждый ручеечек. Нет. В обратную сторону, в обратную. Пойдем. Как вот с малышом иду, да? Ничего, сейчас папа догонит, у нас будет 3-я передача включится. Это сейчас мы ручеечки. А с папой у нас будет 3-я передача. Пойдем. Ручеечек. Давай, в этот сходим. Да, хорошо в горах, да? Тут ручеечков. Если честно, спускаться оказалось намного сложнее, чем подниматься. Потому что дорога вся сырая, мокрая. Все камни скользкие. И очень тяжело идти. Рада только то, что чуть-чуть веса поменьше на себе несешь. И Лексус сейчас угомонился. А то у него начинается стадия, мы выходим, у него травка, цветочки, водичка, мошки. Мы в каждой лужице мочи, как это сказать, плещемся. Потом у него включается ускорение, потому что он думает, что папа за ним идет. Потом папу мы пропускаем. И все, у Лекса начинается стадия спокойного хождения. Но идти все равно по дороге очень тяжело, очень скользко. Можно подскользнуться. Неудачно вывернуть какую-нибудь лодыжку, блин. Все, мы хорошо идем. Надеюсь, что дождь нас не застанет. Небо все затянуто. Потому что вчера, когда дождь начался, 3 часа просто как из ведра без перерыва лил. Все дороги промокли. Пошли, зайчик. Зайчик молодец.